Как спрятать датчики пожарной сигнализации? Сейчас мне придется подняться на стремянку. Вы видите, у нас 3 таких кольца. Это магнитные вентиляционные решетки. Под магнитными вентиляционными решетками у нас спрятаны датчики пожарной сигнализации. К ним есть легкий доступ дыма, то есть они реагируют на дым, и можно в случае чего их обслужить. В современных новостройках всегда устанавливают систему пожарного оповещения, и их убирать нельзя. А чтобы они выглядели хорошо и красиво, можете делать именно так. Опа! Все, готово.